Привет, мои дорогие подписчики. Будет немножко шуметь, потому что в моем компаунде постоянно что-то там ремонтируют. Я, видите, нахожусь на балконе. Это балкончик, это шторы я такие приобрела. Мастер пришел, все сделал. В общем, теперь у меня балкон такой закрытый. Ну вот, знаете, о чем мне хотелось поговорить с вами? Вчера сидела в компаунде с подругой. У нее такой большой компаунд, и там внизу бассейны, дети играются, там родители, семьи. И, в общем, мы такие с ней сидим, обсуждаем, там, готовимся к нашей встрече очередной. И видите, как у меня руки реагируют. А внизу, значит, такая сцена. Мама хватает ребенка, мальчика, где-то мальчику 3-4 года, вот так, и начинает на него орать, кричать, обесценивать. То есть за 1 минуту она, наверное, его раз 5 обесценила, унизила. В общем, там кошмарила, как только могла. Я на этом балконе, я замерла, я вот так сжалась, говорю, я иду вниз. Подруге говорю, я иду вниз, или сейчас, крикну ей что-то. Пусть она этого не делает. Там был еще ее муж. В общем, вот такая вчера была сцена. Мне было очень неприятно за этим наблюдать. Я прям даже забыла уже, зачем я пришла к подруге, уже и не хотела работать. И, значит, к чему я это все говорю, мои дорогие подписчики? К тому, что так поступать с детьми нельзя. Вообще, категорически нельзя. Это такая больная тема, на самом деле, потому что я это очень часто вижу. Я и в России это видела, и в Украине, и тут очень много. Прям. А что происходит, когда вы так поступаете с детьми? Вот этот возраст, где-то с года до 4 лет, даже, наверное, с 2 до 4, он такой, он очень особенный. И ребенок отделяется от родителей, он понимает, что у него есть свой характер, у него есть своя сущность, что он отдельная личность. И вот таким образом, когда родители обесценивают, унижают, оскорбляют, вот из-за этого всего возникает именно нарциссическое расстройство личности, понимаете? У человека потом могут быть черты этого нарциссического расстройства личности, а может быть целый диагноз. Я очень много видела таких людей, кстати. В Москве работала с девочкой, которая была именно, вот это нарциссическое расстройство личности у нее было. А я еще об этом не знала. Я вот так общаюсь, она пришла в фитнес-клуб работать, гастролейшн, администратором. Я говорю, а вот почему ты так... И что-то она такое с мужчинами делала постоянно, что она их как-то дергала, что они вот как-то такие странные были. Я говорю, а зачем ты это делаешь? Зачем ты делаешь им больно, врешь, создаешь эту атмосферу? Зачем ты это делаешь? Я говорю, ты же видишь, что они в каком-то таком состоянии, нехорошем, плохом. То есть они же несчастливые. Она, знаете, что ответила? Говорит, так весело. Я говорю, так что весело? Им же плохо. Посмотри, что ты делаешь с людьми. Она говорит, так же мне весело. Основной момент, ей весело, ей классно. Она от этого получает кайф, энергию. То есть от того, что она делает людям больно, получает энергию, кайф. То есть смотрите, вы когда так поступаете с ребенком, вы уничтожаете его эго. В этом возрасте все формируется, все растет. То есть вы должны ребенка, наоборот, ценить, хвалить, любить его именно безусловной любовью. Не потому, что я тебя люблю так-то, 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 зато, когда ты учишься, когда ты хорошо играешь в футбол, то, а я тебя люблю просто так. Потому что ты мой сын, безусловно, любовью, и что бы ни случилось, я всегда буду с тобой. Это же классно. Вот вы, когда встречаете людей, которые вас любят безусловной любовью, вот что вы чувствуете? Вы чувствуете к ним безграничную любовь, правда? Ой. И мужчин я много видела в Москве, и здесь очень много таких. И вся дальнейшая их жизнь, это они защищают свое эго. Они все время должны что-то такое делать, чтобы то есть заслуживать любовь, чтобы им говорили, что какие они хорошие, классные, то. То есть вы их
толкаете туда, где они будут всегда несчастны, вы понимаете, мамочки? То же самое касается и пап, папы, мужчины. Я помню, папа мне однажды сказал: ох, Виктория, если бы ты знала английский, я бы ходил и всем своим друзьям бы рассказывал, какая у меня дочка. Я так задумалась, Боже, а это меня только за это можно любить, что я знаю английский, или я что-то знаю, или что-то делаю. Это же вот если мы взрослые скажем друг другу, ну как-то так, мы уже взрослые, сформировались, но когда вы это говорите детям, это же еще не готовый, незавершенный момент. Ребенок формируется, он очень все впитывает так тонко, нежно. И представляете, то есть вы создаете человека, который в будущем будет несчастлив. Вы его уже сделали несчастным тем, что обесценили на виду у всех людей, тем, что его унизили, тем, что оскорбили 15 раз, понимаете? Ну вот, потом эти вырастут дети, превратятся в мужчину, в женщины, и они точно так же будут поступать с противоположным полом. Унижать, обесценивать и разрушать, пытаться разрушить. А на самом деле там внутри вот такой маленький испуганный мальчик, ребенок, который не смог вырасти. Ему не дали вырасти, ему не дали безусловную любовь. Понимаете? И они потом смотрят на этот мир вот так вот, страшно от этого всего. Маркус, иди сюда. Иди сюда. Аккуратненько. А ну скажи, иди сюда. Садись. Садись. Я не одну. А подожди. Вон, смотри в камеру. Что ты вытираешь? Моя любовь. Шоколадка. Маркус, а ну скажи. Что у тебя тут такое? Да подожди, вытру. Маркус, а ну скажи. Ты любишь, когда мама тебя обнимает, правда? Ну, моя бусечка. Ну, моя бусечка. Да подожди. Да, тут у нас черепашка есть. Одну Маркус потерял, да, Маркус? Вот. Как зовут черепашку? Маня. Смотрите, какая черепашка потрясающая. Вы знаете, я вот в компаунде, когда обнимаю Маркуса, когда я проявляю к нему нежность, там с ним что-то играю, египетские мужчины так смотрят внимательно и всегда говорят: ой, Маркус, как тебе повезло с мамой. И даже если мы едем где-то там в автобусе, и даже если мы в другом месте где-нибудь, я тоже так проявляю нежность. Это у меня часто очень бывает, много раз на день. И потом так хоп, резко оборачиваюсь, и у египетских мужчин, у них такое выражение лица, причем не важен возраст, там ему 20 лет или 50 или 60, у них такое выражение лица, то есть они погружаются в это ощущение, в такое блаженство. Это очень интересно наблюдать. Я поначалу это не замечала, но когда я стала замечать, я все время акцентирую внимание, какое у них выражение лица. Вы бы это видели. То есть я потом поняла, что их в детстве мало любили. Им не давали эту любовь, представляете? То есть вот они так ищут. Они не добрали в детстве этого. И не знаю, дорогие друзья, это же так прекрасно давать друг другу любовь, какую-то теплоту, комплименты говорить. И я вам желаю в новом году, чтобы у вас все так складывалось наилучшим образом, и не ждите любви, а давайте ее сами. И прощайте друг другу как можно больше, и будьте более терпеливы. Ну, как-то так. Все, подписывайтесь на мой канал, ставьте мне лайки, пишите комментарии. И до скорых встреч. Пока-пока.